Начинаем выпуск с тревожной вести, которая пришла к нам из Апатитов. Там сегодня произошло новое ЧП. С крыши одного из жилых домов сорвалась сосулька и упала на проходившую мимо женщину. Скорая помощь, прибывшая на место происшествия, доставила женщину в больницу. Еще не успела забыться трагедия 22 февраля в Апатитах, когда обрушился объединевший козырек подъезда и убил ребенка. И вот новая беда. Крышу дома чистила подрядная организация. Рабочий, стоявший в оцеплении, отвлекся и не заметил вышедшую из подъезда женщину. Дети вышли из подъезда. Здесь вот стояли, я их отгонял. Сама. Пока отгоняли, сама домофон не работает. Там, когда дверь открывается, звонок должен был быть. А тут сама, пока детей отгонял, они там стояли и играли. Сама. Я их отгонял, они. И тут только самых детей вот сюда. Отогнала сама. И тут дверь открывается, она резко выскочила сама с этого. И как льдина уже в самом полете отлетела от этого, от козырька, и показательный удар его Рабочие вызвали скорую, и сейчас пострадавшая находится в больнице. Я сразу потерял сознание, потому что я пришел, меня позвал сосед. Она лежала на снегу. Вся в крови. Как бы, там, я не знаю, там следы, может, еще остались кровавые. Вот такая вот. Сейчас она в реанимации. Для лечения пострадавший уже вызван врач-нейрохирург из областного центра. Прибывшие на место происшествия сотрудники полиции опросили свидетелей и составили протокол, кто виноват будет определено в самое ближайшее время.